И в этом, конечно, есть сложность этих теорий. Пока мы смотрим из себя своими глазами, мы можем, как в том эксперименте, эти студенты в 70-х годах сказать, нравится им это состояние или нет. Пока мы смотрим со стороны на мышь, у нас, вообще говоря, мы можем легко обмануться, как обманули солнцем И назвали центром удовольствия то, что являлось просто центром мотивации. Значит, сейчас я вот значит, тем не менее в данной области происходит такая ситуация, которую можно назвать что глаза боятся, руки делают несмотря на то, что у нас нет полноценной теории удовольствия несмотря на то, что гедонизм утилитаризм, вообще говоря до сих пор остаются философскими концепциями которые строго не доказаны хотя пытались некоторые кибернетики говорить о том что все равно если нет никакой оценочной функции то никакое разумное поведение невозможно но эти оценочные функции могут оказаться перепрограммированы может и нет вот это очень сложный отдельный вопрос значит но при этом несмотря на это уже сейчас интенсивно и можно даже сказать что и в старые времена но сейчас очень интенсивно ведется работа над тем чтобы Создать искусственные средства, с помощью которых человек мог, бы, в первую очередь, которые могли бы симптоматически избавлять человека от страданий. Второе, более сложный вопрос, это на постоянной основе избавлять человека, ну или других животных от страданий. Третье, симптоматически локально временно давать какое-то удовольствие. И как высшая и самая сложная задача, это в будущем когда-то обеспечить такую ситуацию, чтобы человечество... Большинство людей могли бы быть гораздо более счастливы, чем мы. Но при этом человечество от этого не погибло. Ну а с точки зрения Дэвида Пирса, надо, в принципе, счастливить и всех животных, и всех вообще чувствующих существ. Да. Я вижу тут сама противоречия. очевидно, потому что у нас выработались некоторые потребности, следуя которым вид наш становится более живучим. Вот. И удовольствие оно является просто подкреплением для того, чтобы человек следовал этой программе. То есть, ты у тебя тут какое то самопротиворечие. Ты хочешь, чтобы люди не выбывали, люди продолжали развиваться, но при этом хочешь, чтобы они потеряли а, желание это делать. А в этом как раз интересный парадокс. Да. То есть... Неоптимальным вообще говоря в двух вещах. Неоптимальным как и собственно, для выживания. Почему неоптимальным? Потому что мы меняем мир у себя с такой скоростью, что наши гены уже не успевают подстраиваться. И если во времена, когда человек тут появился и жил среди обезьян, у него были потребности расставлены вот ровно так, чтобы стать царем зверей, да?